Но э, пока здесь стояла стоянка, я как бы э, меня это устраивало, потому что э, она просматривалась. Если шла машина, я видела, откуда да. она выскочила. Да. Если... если что угодно здесь, я даже против того гаража, который предполагает здесь трехэтажный. Потому что вот это закрыть, обзора нет. Бабушки все с мальцами идут вот туда гулять в парк. Можно вот с соба... Подождите, да, еще, да, да. закончить. С собачками. Ага. То есть, э, если я еще отскочу, то бабушка вряд ли. То есть у нас вот здесь вот вот Потом потрещала вот эта вся дорога. Это вы еще не поставили дом. Трещина идет на вот этот вот люк. Там коммуникации к этим пятиэтажкам. Там у вас тоже вы укрепляли цементом что-то, тоже на люк трещина. Мы видели, сыпали туда цемент. Вот, вот вы говорите, коммуникации в двух метрах. Мальчик сказал пяти, э, пяти лет. Сказ, куда земля одевается, куда палочка втыкается. Понимаете? То есть вы Понимаю. вот э, даже если вы не затронете теплосети, вы трогаете землю, которая двигается. Там не только э, дорога потрещала, там даже бордюр треснул который уже <coughs> на, на другой стороне. Понимаете? Можно То есть изучать. вы, вы э, за счет движения почвы все равно нам порушите все. У нас в прошлом году... Вот там вот, по, я забыла, как эта улица называется, в юности 6А, угу. там, там в одном месте лопнуло, угу. впустили воду, через буквально, да, через день-два рыли дальше. Обрыли вот так вот весь участок, потому что здесь чинят, тут лопается, здесь чинят, тут лопается, понимаете? Понимаю. Здесь будет у нас то же самое. И мы будем без воды, без, без горшков то что там коллектор, да, у них ну, ну, вот, ну ты есть. Ну, никого не волнует. Вот, <свят> да. Потом а вот эти люди, которые будут здесь жить, даже уже я не говорю о наших правах. Э, вот с подъезда че, э, на дорогу. ребенок вылетает прямо на дорогу. Это опасно с той же собакой, понимаете, он выскочит. Этим, собак... Не все вопросы одновременно. Первый вопрос был по поводу Нет, того, просто, как ходить. Я боюсь, и... что я потом снова не встану. Да, давайте на три вопроса, только ну каждый друг за другом. Смотрите, то есть со всех сторон дом окружен вот, ну, то есть вот эта территория, которая отведена. А вот ну, то есть, от дороги до парадного 5,8 метров. Практически 6 метров для того, чтобы здесь ходить. А вот колонна, колонна которая стоит. А вот колонна, которая стоит. А у вас там машины нарисованы вот, на генеральном плане. Это объясните, каким образом? Сверху, да, да, да. Есть? Есть машина? Это кто рисовал? А вот это что Пререгент. там такое нарисовано? Здесь нет машины. Так а машины <гумно> где тут стоять? Вот дорога. Вот Подождите, воно. это ж парка места нарисованы <гумно> <гумно> или что ли? Машины <гумно> еще не говорите про <гумно> этим для колонна. А сейчас це эти нельзя, тротуар занят. Что это за клон? Машина с того, что в знаю, как вы так. Вот в этом случае.

Сейчас можем выйти на улице, я вам покажу, вот отсюда, отсюда 5 метров. Здесь порядка 13 метров. А можно вас на Можно я отвечу? Я хочу сказать, где 5 метров. Где uh, 5 метров до чего? До теплотрасы. Вот <говори> смотрите, <плес> от нас колону, видите? Вот От ваша остання колона. Ви взагалі розумієте, вот, фізика, <плес> коли <де> теплотраса <плес> взимку, коли невелика температура мінусова, да? теплотраса вся видна. Правильно? Снегу нам... немає на пожалуйста. Мы руководствуемся абсолютно чётким вот. Это ну, официальный документ. А це тираж был сфотографовано съезжены. Вот, вот идёт что-то Я не бался для этого Ось теплотрасса тепло ну, ваша. Я вам больше скажу. Бачу? Ось теплотраса. Ну, Скільки Сколько километров? Ну до середины будет 5 метров спокойно. Да, до снежи без. Ну почему? Ну ну, а? ну, ну это же она идёт в этом в лотке, то есть она идет в сооружении. Сооружение может заканчиваться здесь, а теплотрасса это посередине находится. Там одна труба, до середины будет 5 метров. Я не понимаю, где дух. Именно на Нужно Везде запасы, везде, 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 а, везде, везде это. А что меня интересует? Одна да, вещь. Одна да, вещь. Одна Нет, мне надо зайти не на стройку, посмотреть одну вещь. Здесь, Здесь дорожка узенькая. Здесь на самом деле, где уезжают. Так если машина, Не будут там машины ездить, там будут парковаться мешканцы всего дома. Вот так станет. А вот же нарисовано вот так. Это же генеральный план. Подождите, как отлично. Как машина будет выезжать как машина задом будет выезжать вот на улицу а Юной. Нет, а я, прицеп... я не прицепился. Это 40, схема 40, генерального 40 плана. 40 Меня интересует, было если вы рассказываете про теплосети, Потому что вы да, не цепляете да, теплосети, да. тогда, пожалуйста, машины, я хочу, чтобы весь генеральный план да, да. Машины, да, вот, да, у вас был правильный. Как машины, вот, которые у под углом, да, да, теперь вы да, говорите, да, что они будут стать ровно. То есть это уже... Я говорю про те вот на юности. Смотрите, сколько там. Лет, движения, вот так, лет. лете, там <поставили> можно Потому я Друзья, можно я, пару ручку. Ручку. я прошу прощения, пару слов ребят, друзья, я прошу тишины, пару слов. Это значит дорогу убрать. Да, дыру. Мы слушаем, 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 внимательно слушаем. Меня, меня многие знают, я общественный активист. На самом да. деле я живу здесь вот, рядом в этом доме, поэтому вопрос не просто активности, а вопрос еще жизненный. Мы долго боролись с ФСВ. Нам единственное, что Петр очень приятно, что впервые за всю историю ФСВ, ФСВ собрала людей и пошло на диалог с ними. Это вот лично вам или тем, кто принимал решение, действительно благодарю. Мы здесь встретились несколько дней назад с Петром, начали разговаривать кто-то выложил желание встретиться с людьми. Я знаю. Наша позиция была следующая. Не вопрос, это ваше право, но поймите правильно. Если люди будут против, мы сделаем все, чтобы дом не строился. На сегодня ситуация у нас следующая. Юридически у них все документы есть. Они, скажем, откровенно куплены. Опять же, это не ваш вопрос, но это была абсолютно коррупционная схема. Была. Мы боролись там, в Киевграде и в других местах. Но я предлагаю выходить из этой ситуации. Кроме того, я являюсь помощником Виктора Чумака. Мы разговаривали с Виктором Чемакалиным по вопросу ПСВ. Наше предложение звучит следующим образом. Вы проводите общественное слушание и определяетесь. Либо здесь сквер, либо гараж. Гараж для вас будет интересен. В ответ. Три месяца вы сейчас до выборов или там два месяца замораживаете здесь строительство вообще. После этого вы находите в городе Киеве, в лучшем Днепровском районе. Участок 15 соток, 30 соток, ну примерно такой, который не будет никому мешать. Я мы даже со где сейчас не будет никому мешать. Мы со своей стороны, Может, со своей стороны гарантируем, если да. не ваше руководство организует встречу с Виктором Васильевичем Кировом, вот значит, там. мы гарантируем, что вы получите через на следующий, уже будет новая Киеврада, на Киев следующий Киевраде, абсолютно бесплатно, вам не придется платить никаких взяток. Мы пролоббируем, чтобы этот участок ушел вам, и вы там построите такой же дом. Я вас прошу вот эту нашу логику донести до вашего руководства. То есть мы вам обещаем, что для вас все будет бесплатно. В ответ вы замораживаете гарантии на личные встречи. Я думаю, что это должно всех удовлетворить. Здесь после общественных слушания, либо вы делаете сквер на этой территории, либо строите гараж на каких-то разумных условиях. Вот такое наше предложение. Если вы будете продолжать здесь строительство, мы вынуждены будем адекватно реагировать. И даже, понятно, что у вас сейчас и документы, и у нас сейчас механизмов влияния очень маловато, мы будем вынуждены ну, реагировать в стиле, ну, исходя из революционной целесообразности, чтобы вы это правильно понимали, mm -hmm. да? чтобы это было без этого. Вот такое наше предложение. Смею заметить, думаю, что... что намного больше рычагов влияния остановить эту стройку, я вас уверяю. Общественность сейчас имеет преимущественное положение. Сгидно э, Европейской хартии местного самоуправления, 6 статьи, местные жители решением... Окремого протоколу можуть відмінити рішення будь-якої Київради. І зараз напередодні виборів це являється прерогативою і пріоритетом нашим. Тому Анатолій, будь ласка, давайте ми все ж таки стоїмо на тих позиціях, що ми висловлюємо позицію через протокол. Зі собрали смісне жителі, щоб для того, щоб ми зафіксували цю позицію, я поставить голосування. Хто за то, щоб ФСВ строїлася з двітітажний дом? Прошу голосувати. Хто проти?

в этом у вас это я право. хочу жить там, где я вложил ну, деньги. Ну, ну понимаете, мы же а не едем туда, где все затонеряют. Я прошу можно... сейчас... прощения, а сюда вы сюда вложили деньги? Вложили деньги? Да. Вы дали деньги какой-то коммерческой компании. А зачем? Подожди, они могут вложить сюда, они могут вложить в вас. А вы не являетесь, собственно, не расположены здесь.